строишь так? Не дом. Там к ней я не смог пройти. Ну, значит, не знаю. А остальные, все, кто были, да, всем пригласил. Ну, пригласили. Туда же нас чтобы не сказали, что мы приезжали. Барабан сейчас придет. Мы ждем его. А кто там поехал ко мне? Говорит, за курткой, это Олег Ушило, за курткой поехал. Как интересно. Я сейчас пойду в эту конец, ты бывает ягод. Если я рукой махну, значит, такой ягод. Там спрашивают, не вот эти? Володь, я возьму велосипед, просто поеду своим, попробую поймать это. А велосипед уже уехал, один Олег брат. уехал. Олег уже уехал за курткой своей. На моем велосипеде уже. Что ты жмешь? А? А что тебе ловить-то? Вон молитвенный, там ловят 4. Самые лучшие там туда. Да, вот, Да, вот, где Вячеслав? напрямую иди, тут пройдешь. Да, пройдешь. Чуть-чуть правее, прими. Правее. Правее. Вот так вот. Да, очень большая вероятность. Ну, он такой. Нет, снимай, которые поют, снимают. Всегда все снимай. Тихо, братья, сестры. Когда поют, молчим. Все молчим. Котором радость без конца. Вот путником стал. Нет. Согрей его и обогрей. Скажи, что не покинет его вечный Бог. Засветит солнце впереди. Горит огонь, всегда горит. Воспламеняй собой холодный Ягоду кто хочет, идите, когда это Тихонович. и новый Он ягоду мир нашел. прекрасной озари. Клубника кто хочет. Без конца. Максим, иди, беги. Да, сходи, Максим, сходи, вон где Игнатий туда. Который Тот его груди огонь любви зажги, чтобы он смог тот путь найти. Горит огонь, Сейчас бесполезно. Впитывайте в себя хоть духовного немного. Сейчас музыкальное сопровождение идет. которым радость без конца. Пошли за клубникой ягодной. Очень тяжело суровый мир, гасит огонь. Не убивай любящий Господь, Отдайте ему. сохрани. Есть слова у вас? Ты не можешь отойти в другой. Туда или туда. Гори огонь, всегда воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир прекрасный озари, которым радость без Пришло. конца. В котором счастье навсегда. Игорь пришел. Воспламеняй собой холодные сердца, и новый мир прекрасный озари, в котором радость без конца, в котором счастье навсегда. Давайте, если помолчите, я вас взбодрю немного. Давай. Надежда Васильевна. Слушайте. Ну, это такая уже у нас классическая песня. Слова Марины? Слова Марины Зыбуновой на слова песни «Товарищ». Внимательно слушайте, песня про вас, почти про всех и про нас. Я Господом избран, и весть о Христе, Спасителе мира, я сею везде. Был в поисках друга, и вот предо мной стоит мой товарищ,
седой, но живой. Не раз мы стояли спиною в спине, не раз выручали друг друга в беде. Товарищ мне верен, меня он поймет, и в этом уверен я был наперед. Мой добрый товарищ, я встретил Христа. Он уголь горящий вложил мне в уста. Меня воскресил он, тебя воскресит он. Ты только уверуй, уверуй в Христа. Уверуй, спасешься, твержу вновь и вновь. Но он изгибает презрительно бровь. Духовные очи окутаны мглой. Он хрипло до ночи сражался со мной. Ему привожу золотые стихи, а он вспоминает былые грехи. В Христа он не верит, грехом ослеплен. Отныне наш дом пополам разделен. Мой бывший товарищ, я встретил Христа. Он уголь горящий вложил мне в уста. Меня воскресил он, тебя воскресит он. Ты только уверуй, уверуй в Христа. Мой бывший товарищ, нам не по пути. Мне узким путем за Иисусом идти. На этом пути мы теряем друзей, теряем супругов, детей, матерей, но бросившим вызов неверью и тьме Христос посылает друзей во Христе, что в истине будут до смерти стоять и истину в мире опять возвещать. Мой новый товарищ, я встретил Христа. Он уголь горящий вложил мне в уста. Меня воскресил он, тебя воскресит он, тебя воскресит он, тебя воскресит он и всех воскресит он. Ура! Уверуй, уверуй, уверуй в Христа. Аминь. Господа славьте. Никакие ура тут не надо кричать. Господа славить. Мариночка, тебе даже одного не видно. Слава еще Кто-то Украине, скрылся. скажите. Под темной. Запикнуть сейчас будем Курьер, глянь. Первый раз такое слышу. Журавли хорошие. Ну давай, начинай. Дай это. Пропоют всем. Где листочек-то? Я сегодня 3 часа просидел. Илья, листочки песни, дай сюда. Там все одинаково написано или нет? Разные? Да, все сделали. Там это, доски-то принесли. Ничего нет. Прикрутили. Сделали. Все прекрасно получилось, да? Можно было колышко еще подбить. Все прошло нормально. Вы метки понадобится. Там красно загорелось, пишет, да? Да. И циферки бегут. Ну я да, все-таки понял. О небесной синеве, пробужденной на заре, сиянием чудным, всюду ты, бесконечный Бог Творец, бесконечный Бог Отец, в своем слове неизменный. Ты обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, славный, во веки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, во веки слава. Вижу Бога каждый день, Он в прощальном крике журавлина манит душу
за собой край далекий неземной, летящим клином. Один вот рукавицы красиво подбросил, там где горит наша картошек поделил. Бесконечный Бог Отец в своем слове неизменный, ты обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Еще. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Вижу Бога каждый день, на пути моем, ведущем в небо. В сердце духом ты живешь, песни те, что ты даешь, дороже хлеба. Всюду ты бесконечный Бог Творец, бесконечный Бог Отец, в своем слове неизменный. Ты обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Надо это, пока Игнатий Тихий здесь, славянку спеть. Пока Игнатий Тихий здесь. Он ни разу не слышал. В нашем исполнении. А кто ее потянет-то? Ну, он как минимум мы с ним потянем, со Сашей. Вдвоем. Вот это Сегодняшнее занятие Виталий Надо уже всем, выставил. надо мы как-то в этот раз поющие распределились. Надо как-то вместе все поющие в одном месте были. Занятия? Давайте объединимся, кто поет вместе. Комментарии, рассказы, Совет. Ну я имею в виду тогда либо сюда перевеситься, либо туда. Скоро будет заседание Люда, посадите Игоря. интернет-сообщества. А когда все туда? Потому что сегодня был какой-то бардак. Брат Игорь Владимирович, может туда сядете? Или вы не поете сегодня? Все. Я пою, но я многого не знаю. Теперь давайте, переходите сюда. Переходите к нам. У меня нет учебника. Я не все наизусть. Давай, ты будешь петь? Вот текст, давай. Давайте споем. Брат, ты пел уже славянку? Вот такая вот. Ну, славянка настоящая. Только немножко стилизованная, я не знаю. Ну, музыку-то поставишь. А можно и поставить? А может Игорь сыграет? Нет? Это же надо уметь. А, ну тогда поставим. У тебя есть же минус? Ну давай тогда я поставлю. Екатерина Можина и потом Были приглашены вся деревня. Кто пришел, тот пришел. Что-то долго, давайте славянку. Кто там? А то время-то. Они музыку ставят. Готовую музыку хотят. Это, подожди, я тебе скажу. Надо приготовить. Александр, вот Александр включает. А в чем это вот я вообще? Ну если Я даже с третьего раза не понял.
Это уже они, тут вообще они, По Библии, те, кто с верой Христовой живут, их не взяли, затем не убили бы, не теряли б любимых подруг. Слово Божие есть против тьмы духа злых, им возможен противников сечь, здесь терпение и вера святых. Слово Божие меч ищет верный острел, лишь о Боге Спасителе речь, спасение во Христе души тел. Кто в плен ведет, тот сам туда попадет. Прости врага и возлюби, сыновний подвиг сотвори. Прости врага и возлюби, сыновний подвиг сотвори. Нас Дух Святой к тому зовет, возвысь молитвою свой полет, возвысь молитвой ты свой полет, земное все нас не спасет. Возвысь молитвой ты свой полет, земное все нас не спасет. Встань за веру, русская земля, на евангельских строчках воспитаны, все оружием Божьим храним. Взявший меч будет вскоре с убитыми, если Библии не было с ним. Слово Божие меч против тьмы духа злых, и возможен противников сечь, здесь терпение и вера святых. Кто в плен ведет, тот сам туда пойдет. Возвысь молитвой свой полет, нас Дух Святой к тому зовет. Все. Аллилуйя. Аллилуйя. Нормально. До первого раза неплохо. Братский хор всегда не был. Давай теперь сестры. Ну, сестра просто жалуется. В музыкальной школе есть у нас? Подожди, что защитить? Задача была такую песню спеть, чтобы за нее и не сесть, и нельзя было за чем уцепиться. Ну, то есть ничего... Самый лучший в жизни день, за каждый
все, что в этом мире так люблю я. За шум листвы, за дождь и снег минует неловимый бег, за все в моем окошке. Аллилуйя, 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 прости, что эти люди злы, что в мире сумрака и мглы живут всем вопреки с собой воюя. Позволь забыть, простить, любить и жить добром и просто быть во благо этой жизни. Аллилуйя, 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 благодарю, о Боже мой, что каждый день живу с тобой, что в песнях петь могу тебе Да, я слушаю. хвалу я. За радостный пасхальный день, который Сейчас дам. вместе мы теперь поем всю Брат, тебе. песню радости ликуя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя! Слава Христу! Антоний? Аллилуйя, как переводится? Знак все знают. Слава тебе, Боже! Слава тебе, Боже! Получается, когда мы говорим аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже, то мы 3 раза четвертый добавляем. Ну и что?